Мне бы хотелось всех поздравить, пожелать всем здоровья, удачи, чтобы благополучно было все в семьях, чтобы детки любили нас, уже взрослых, пожилых людей, побольше внимания к нам, ну и, конечно, мира, счастья, добра и голубого неба. Всех жителей нашего города с праздником, с наступающим Новым годом, с Рождеством. И хотелось пожелать здоровья, счастья, любви, конечно, взаимопонимания. И чтобы все люди взаимовыручки, чтобы все люди жили дружно, мирно и никогда не ссорились. Дорогие жители, поздравляю от всей души вас с наступающим Новым годом. Желаю счастья в каждой семье, жить долго, радостно, в любви, в заботе. И чтобы дети платили вам вниманием и любовью той, которой дарите вы им. Всего вам хорошего, и пусть ваши мечты все сбываются, все, что вы задумали. Пусть счастье приходит в каждый дом. Будьте счастливы и радостны. Дорогие жители Городца и Городецкого района, мне бы хотелось всех вас поздравить с этим чудесным, волшебным праздником, который буквально скоро всех нас будет ждать. Мы уже с вами в предвкушении Нового года, и всем, наверное, только тепла, счастья, здоровья, любви, гармонии, чтобы ваши дети вас радовали. А у кого, если нет детей, они обязательно в следующем году появятся. Всем здоровья, всех с Новым годом! Хочу пожелать вообще всем, всем россиянам, вообще всем людям крепкого здоровья в Новом году, много-много счастья, мирного неба, ну, то есть спокойной жизни, ну, как в том плане спокойной, мирной жизни. Спокойной жизни. А так, чтобы жизнь, конечно же, кипела, бурлила именно радостными моментами. Хочется поздравить всех жителей нашего города с наступающим праздником, чтобы он приносил только самое-самое хорошее, чтобы позитив у людей был, чтобы видели люди только во всем самое наилучшее, веселое, хорошее, и чтобы все были здоровы. Чтобы год был счастливым, удачным, благополучие, здоровье, самое главное, наверное, здоровье. Ну и самое главное, чтобы самым удачным был этот год. Чтобы все сбылось, все пожелания. Своим знакомым и близким желаю здоровья, счастья, любви. Чтобы кто не нашел свою половинку, нашел ее. Ну, и денег всегда побольше, зарплаты хорошей. Поздравляю всех с наступающим Новым годом, желаю всего наилучшего, чтобы старое осталось в этом году, а все хорошее сбылось в Новом году, чтобы зима была снежной, лето было жарким и всего-всего самого наилучшего в новом 2017 году.